Leopard Titanium 7, стук в рулевой колонке. Прям с первых километров это появилось. Ищем болт регулировочный червячного механизма. Может быть, дело в том, что просто не настроена рулевая рейка. Самая главная проблема автомобиля с электроусилителем – это червячный механизм. А червячный механизм, его обслуживать можно. Но тут подлезть к нему очень сложно, потому что он находится где-то здесь. Вот он ощущается там. Чтобы его подтянуть, это надо весь подрамник снимать, подтягивать, немножко прям подтягивать, провод обратно ставить, проверять. Если перетянуть, возвратный механизм исчезнет. Это руль, получается, обратно не будет уходить. Так что, короче, стучок снизу вот таким образом не победить. Надо еще посмотреть, сейчас будет в салоне, может быть, там что-то. Тут если люфт сильно увеличен, по гарантии вообще в дилерских центрах рулевая рейка целиком меняется. Но у нас дилерских центров нет, поэтому сами, да. Еще хочется добавить то, что конструктивная особенность именно рулевой рейки. Она прям возле гофры, вот она стоит. Нагреваться будет летом. Главное, летом будет этот стук еще гораздо сильнее увеличиваться. Пустая смазка, которая должна находиться на самой электроусилителе руля, она, получается, как бы уходит оттуда с места, которое должно стоять. Ну сейчас это, знаешь, как проявляется? Когда вот я в люк заезжаю, допустим, одним колесом заезжаю, второе стоит на асфальте на ровно. Прям вот в салоне, прям с руля идет небольшой такой стучок. Стучок, он в любой тачке есть. Тут как будто бы сильнее. Ну что, на Депале же нет такого стучка? Прям... На Депале механическая рейка стоит, а здесь электронная. Электроника внутри, в салоне. В Депале. Здесь брейки. И чисто из-за этого такой может У быть? него и здесь будет Ход, да. ход на червяке, И и на на электромоторе там тоже ход есть. А вот этот червячник, который подтягиваешь, ты вал, получается, прижимаешь к... То есть возврата руля может не быть, Да, к ответной если его части. подтянуть. Ну тут и не потянешь, мы сейчас с Фариком посмотрели. Подтянуть можно палку дернуть. Да, но это весь... Если не угадаешь, опять еще раз снять придется. И так может 10 раз придется снять. Ну и снять это примерно полдня работы, да? Да, прилично. Ну то есть не предусмотрена регулировка вообще, в принципе. На месте нет. Еще никто не знает, в каком качестве они ее собирают. Есть ли там эти смазки? Сам же видел китайские запчасти пыльных открываешь, и там 2 спичечных головы. Так, ну мы хейтить китайские автомобили не будем здесь. И вот разобрали облицовку рулевой колонки на Titanium 7. И в принципе там тоже ничего такого нет. Сейчас Фархад подробнее расскажет. Ну тут нечему поломаться. Смазывать надо, да, обслуживание надо проходить. Крестовины, получается, вот две. Вот эту часть плавающий шток. И с этой стороны тоже крестовинка имеется. Попробовали подтянуть болты крестовины, все подтянуто. Ничего не раскручено. Шток тоже не болтается, когда я вот пробую вот так делать даже. Да звук был, видишь, он не тогда, когда руль Да, крутишь, да, а когда кочки проезжаешь. Короче, делаем вывод, что так все и должно работать. Это все следствие того, что электроусилитель стоит непосредственно на самой рулевой рейке, а не в салоне автомобиля.